А вы в курсе, что обычное хозяйственное мыло может спасти вам жизнь, но для начала его нужно натереть на терке. Затем берем любую пластиковую бутылку и наполняем ее до краев натертым мылом. Остается только заполнить бутылку бензином, закрыть крышкой и убрать на сутки. И что мы получаем в итоге? Превосходный розжиг, который загорается даже с искры и горит до 5 минут. Это просто находка для туристов. На даче у меня всегда такая бутылочка лежит, чтобы быстро развести огонь.